Всем доброе утро. Вы на канале Москвичка в деревне Калужской области. У нас сегодня похолодало. Все мои курочки вон кучкуются. Здесь очередь стоит нестись. У меня там специально такое сделано окошко, куда они входят, и там у них гнезда и теплое помещение. Когда очень холодно, я там ставлю обогреватель. Но особенно это в зимнее время. Вот, так что, ребят, похолодало у нас. Вон Джек у меня сидит, охраняет и курочек, и меня. Вот, вчера целый день шел дождь. Сегодня тоже, в общем, ветер очень сильный. Двери только успевай закрывать, иначе снесет. Вот, мои беленькие лигурные пытаются тоже нестись. Они же у меня молодкие, еще они не неслись ни одна. А у них же белое яйцо, сразу будет видно, когда они занесутся. Поэтому смотрю, примиряются они, сидят на гнездах, но пока еще результата от них не было. У меня их 10 штук, и вот пока еще ни одна не занеслась. И из молодок, то, что я брала в прошлый раз, вот я показывала, когда ко мне приходила машина, кто смотрел мои предыдущие видео, то видели. Из тех вот курочек 20, которых я брала молодки, ни одна не занеслась. То есть уже 2 месяца прошло, никто не занесся. Ни лигорны, ни доминанты. Пока несутся только старенькие курочки. Вот так вот, ребята. И вот эта курочка зеленым яичком, которая должна нестись, вот эта красавица. Это тоже русская хохлатая, просто хохолок уже ей поободрали маленько. Вот эта красавица моя. Русская хохлатая, она тоже должна нести вот зелененькие яички, но пасхальные, но пока она тоже не несется. А где мои девчонки? Вот моя тоже русская хохлатая, которая несет вот такое вот яичко. Может быть, не очень заметно, что оно не белое, во всяком случае. Вот это вот. Это вот другая снесла. Сейчас вот утро, вот 2 яичка снесли. Довольно-таки крупненькие яички, хорошие. Но я знаю, что это не молодняк, несется так. Вот. Так что эти в очереди стоят, а эти гуляют. Кто-то уже на гнезда сел там. Так что, ребят, похолодало. И очень резко. Ну, как обычно. Как обычно, зима приходит неожиданно в ноябре месяце. А сейчас у нас октябрь. И так не хотелось такую погоду. Тем более, когда нам крышу крыть. В общем-то, ветер сдувает. Сдувает и задувает. О, как, посмотрите, как моя калина красная. И яблоки облетают. Но это уже мы немного собрали. А так прям резко похолодало. Но ночью, хоть обещали 0, было плюс 5 градусов сегодня ночью. Вот так вот. Джек мой нашел палочку, играет.
Бочку. Он не любит, когда сильный ветер. Он сегодня так был всю ночь у нас без привязи. Вот дедушка соорудил у нас вот такую конструкцию, чтобы лазить яблоки собирать. Но как-то я боюсь лезть на такую. Ветер сильный, сдувает и задувает. Там мой папа ходит. Ветер шумит, вам слышно, да? Вот как бочку налило отсюда. Наскапало, дождик был. Сюда наливают. А вчера ночь была, лед был на этой бочке. И на крыше тоже был лед. Сын, когда полез на крышу, то там снимал оттуда тоже лед. Вот так, ребята, вот так резко похолодало. Папа мой идет. Резко очень похолодало. Но никуда не денешься. Погода, лето закончилось. Погода изменилась. И приходится... Мои груши уже все опали, листва. Вот сколько у меня хрена. Вот как разросся. Вот, ванны тоже надо будет выливать с водой. И в той ванне, и в этой. Все надо переворачивать будет. Здесь вот одно яблочко висит. А здесь у меня висело 2 груши. Не знаю, от сильного ветра. Наверное, все попадали. Папа уже подобрал. Да, попадали. Здесь красивые груши висели. Папа быстро все подбирает.